Игорь сначала был в секторе в Луган, под Луганском, в районе Счастья. Потом он ротация. И уже перешли туда, в район Донецка. Точнее, Маренко. Вечером поздно пошел проверять посты. Но боевое хранение свое наблюдателей попал под обстрел где-то что-то было или разорвалось так и не понял или наступил ну раздробилось ступню это горение было где-то в 11 вечера ну его сначала завезли в Курахово в больничку, скорой помощи, там весь, с Курахова уже на госпиталь, на Покровск, и с Покровска уже на Днепр. Больно, конечно, но надо держаться, потому что даже если услышит кто или... он это может услышать. Это как теняшка. полоса Пласочер... черная, полоса белая. Или как день, день и ночь. По чуть-чуть сейчас будет легче, потому что всегда больно быть не может будет лучше. На это надо, надеяться, надо делать для этого все. Сейчас с ним находится мать и старший сын. Дальше сказали одно. Сейчас он лежит пока в реанимации там. Ему только закрыли рану, зашли. Сейчас только стабилизируется немножко состояние. Его, скорее всего, могут привести или там оставить, или перевезут в центральный клинический госпиталь в Киев. Протезы сейчас делают, говорят, Израиль нормально делает и Австрия. Ну и наши начинают делать протезы тоже нормально. Кто -то поймет нас, вот так вот, как родителей, как людей, мы будем очень благодарны. Потому что в таком состоянии людей никогда не надо бросать, оставлять. Позитивно настроенный. Все по-бойовому, трошки підлічимося, далі поставимо якісь протези, будемо далі бігати. Хочу повернутися назад на службу Збройних Сили України, тому що війна йде, хоч вона навіть і не оголошена, але я маю закінчити цю справу до кінця.